осень, лето, жаркая погода. Прыгнешь в речку благодать, любу мне нырять и плавать, воду головой бодать. Так играю, так ныряю час, а то и полтора. Но теперь я сижу, все одеваться мне пора. Вышел на берег, оделся, все тут тихо, ни души. Пробирает страх, не больно в этой солнечной глуши. На мостки зачем, не знаю, оглянулся я в тоске. Ведьма, ведьма водяная появилась на доске. Растрепавшийся косы чешет ведьма над водой, и в руке ее сверкает чудный гребень золотой. Я стою, дрожа от страха, притаившись в руднике, и слежу за чудным гребнем, что горит в ее руке. Водяная расчесала косы влажные свои, в реку прыгнула, нырнула, скрылась в глубине струи. Тихо на мостке схожу я, выйди из листвы густой. Что это? Забыла ведьма чудный гребень золотой. Обернулся пусто, глухо на реке, на берегу. Гребень хватит и прямо к дому опрометью я бегу. Ну лечу, ну лечу, ну и мчусь, как быстрый конь. Я покрыт холодным потом, я палак, как огонь. Посмотрел через плечо, ай, беда, спасения нет. Ведьма! Ведьма водяная гонится за мной вслед. Не беги, крючок, погоди, воришка, стой. Ты зачем украл гребень, чудный гребень золотой? Я бегом, а ведьма следом, я бегом. Человека бы до помощи, тихо, глухо, все кругом. Через яму, буи, раки, до села мы добрались. Тут на ведьму все собаки поднялись и залились. Гав, гав, гав. Не уставала от пса, щенки визжат. Испугалась водяная, поскорей бежит назад. А дышалась я, подумал, вот и милая беда. Водяная ведьма, гребень ты лишилась навсегда. В дом пошел я, мать, нашел я чудный гребень золотой. Дай попить, бежал я быстро, торопился я домой. Золотой волшебный гребень принимает молча мать. Сама дрожит, боится, от чего нельзя понять. Солнце закатилось, ладно, спать ложусь, ходить потом. И в избу вошел прохладный, сильной вечерний дух. Я лежу под одеялом, неприятным и теплом. Стук да стук, стучится кто-то к нам в оконное стекло. Лень не скинуть одеяло, лень набраться до окна. Мать услышала, задрожала, пробудилась ото сна. Кто слышит такую тень? Не убирайся, проходи. Что тебе приспело ночью? Пропотом ты пропади. Кто я? Ведьма водяная, где мой гребень золотой? Дай мне сейчас старшину гребень, твой сынок, воришка твой. Одеяло приоткрыл я, лунный луч блестит в окне. Ах, что останется со мной, а куда податься мне? Стук да стук, уйди без сопа, чтобы черт тебя унес. А вода, я слышу, льется с длинных оседых волос. Видно, славную я выше, не владеть не суждено. Мать швырнула гребень ведьми и захлопнула окно. Мы избавились от ведьм, а не в силах было спать. Ох, бронила же, бронила, ох, меня бронила мать. Вспомни